4 февраля отмечается Всемирный день борьбы с раком. По традиции, в этот день во многих странах проходят акции по информированию населения о возможностях диагностирования и лечения онкозаболеваний. По статистике, ежегодно в Якутии ставится около 2000 подобных диагнозов. А с прошлого года в республике проверить свое здоровье можно с помощью интернет-ресурса. Об уникальном проекте мы спросили у главного врача Якутского республиканского онкодиспансера Афанасьевой Лены Николаевны. Лена Николаевна, добрый день. Добрый день, Максим. По традиции 4 февраля во всем мире отмечается День борьбы с раком. И давайте начнем с такого общего, наверное, вопроса. Насколько вообще тема онкологии, она актуальна для нашего региона, для Якутии? Вообще я хочу сказать, что тема онкологии, она актуальна по всему миру. Да? Наш регион не является исключением. И говорить о росте онкологической патологии, могу сказать, что это, в общем-то, глобальная проблема. И в нашем регионе, так же, как во всех регионах Российской Федерации, с каждым годом отмечается рост онкологической патологии. И, конечно же, в большей степени это связано с возможностями диагностики, потому что даже то, что мы проводим анкетный скрининг, это уже говорит о том, что все-таки растут возможности диагностики. Да? Мы выявляем заболевания, и, собственно, таким образом заболеваемость, можно сказать, даже растет. Да? То есть возможности, как раз связанные с диагностическими моментами в большей степени. И это по всему миру так. Я знаю, что в прошлом году стартовал уникальный проект в нашей республике, называется он «Онкопоиск». Как я понимаю, это помощь, это платформа, которая помогает людям диагностировать онкозаболевания у себя. Расскажите подробнее, что это за платформа и что это за проект. У нас в рамках национального проекта при поддержке Министерства здравоохранения нашей республики запустили в августе месяце такой проект «Регион специфичный», который называется «Онкопоиск Саха.рф». Это почему регион специфичный? Потому что все-таки идет скрининг 6 основных локализаций онкологических, которые более специфичны для нашего региона. Это рак легкого, рак молочной железы, колоректальный рак, рак печени, рак шейки матки, рак предстательной железы. Это и есть наш проект. Он очень, по-своему уникальный, потому что все-таки мы запускали его в тот период, когда, в общем-то, было очень тяжело, как раз в разгар пандемии, да, это получается август месяц. И как раз эти информационные технологии, тот самый цифровой контур, они нам помогли очень серьезно в плане выявления онкологической патологии. Мы понимаем, что все-таки население на этот период было очень тяжело, и выходить были определенные ограничения и так далее. Выходить из дома лишний раз тоже не выйдешь, а тем более идти в медицинскую организацию — это уже подвиг. Да? А в данном случае люди заходили на эту платформу «Онкопоиск Саха.рф», регистрировались, заполняли анкеты, которые они хотят, и в то время, когда им удобно, они записывались на прием. Да? И если, положим, хотели проверить, допустим, патологию легких, то они записывались на низкодозовую компьютерную томографию по времени. И приходили в Якутский республиканский онкологический диспансер, непосредственно в радиологическое отделение на Феликса Куна, и им проводилось по времени исследование, то есть какой-то давки или еще что-то, очень много народу, чтобы было, такого не было, потому что все четко было по времени. И наши специалисты звонили, спрашивали, подойдут ли в это время пациенты или не подойдут. Это было очень удобно, и это и есть удобно. И тогда, конечно же, все исследования, результаты исследований, они заносились в личный кабинет. И уже тогда, как и сейчас, об этом те, кто проходит исследования, они знают. Так что это очень удобно. И на сегодняшний день очень много человек уже зарегистрировалось на этой платформе и имеют возможность пройти обследование. Хочется услышать каких-то статистических данных, сколько человек уже зарегистрировалось на вашей платформе. На сегодняшний день уже 8400 человек. Так что когда передача выйдет в эфир, наверное, будет гораздо больше. Тем более, когда говоришь об этом направлении, становится больше и больше людей, которые знакомятся. Бывает тяжело, когда говорят о том, что пожилые, наверное, им сложно, да, пожилые люди, им, наверное, сложно. Все-таки это более такое
продвинутое население, наверное, молодежь должна пользоваться. На самом деле, ведь скрининг как раз и нужен для людей старшего возраста. И когда вот бывает так, что регистрируются люди, зашли, зарегистрировались и дальше не прошли, тогда наши специалисты активно уже начинают звонить этим людям, которые зарегистрировались и дальше не пошли, и начинают выяснять, почему происходит. Может быть, сложности в записи или еще что-то такое. И были моменты, когда действительно помогли пожилым людям записаться и прийти на прием вот как раз по онкоскринингу. Вы сказали, что уже больше 8 тысяч человек зарегистрировались на вашем ресурсе, в этом проекте. И можно ли узнать, сколько людей обнаружили действительно онкопатологию у себя и есть ли какие-то вообще ограничения? Скрининг мы начинаем с возраста плюс 40. Для молодого населения это, конечно, не совсем та программа. А вот людям, которые чуть постарше, плюс 40, уже там где-то 45 лет анкеты, да, плюс 45, вот тогда да. И, конечно же, вот на сегодняшний день прошли анкетирование 8400 человек, а прошли исследования 4179 человек. Вот. Из них выявлено 3 пациента с онкологическим процессом. И это стадии, и первая есть стадия, и вторая стадия, и третья. То есть вот 3 человека, они как раз вот с этими стадиями процесса. Да? Но и в то же время 158 человек, у которых высокие факторы риска возникновения онкологической патологии. Им рекомендовано обследование кому-то через 3 месяца, а кому-то через полгода. В большинстве случаев онкологические процессы — это спорадические процессы, не наследственные процессы. Соответственно, возникают в более старшем возрасте, да, где-то 40 лет и старше. Да? Бывают, конечно, единичные случаи, когда все-таки генетическая предрасположенность, наследственные какие-то моменты, да, тогда может быть в более младшем возрасте. А есть ли какие-то вообще временные ограничения у этой акции? Насколько долго будет продолжаться этот проект? Она бессрочная, она у нас идет. Я могу больше сказать. Дело в том, что это вот регион специфичный проект, да, он не только нацелен на город Якутск. Угу. Этот год, вот с августа месяца по конец 2020 года, мы все это проводили на площадке города Якутска, непосредственно в онкодиспансере. Да? Но начиная с этого года, буквально вот 4 февраля, мы уже начнем проводить такие же исследования в городе Мирном. Да? Угу. И в течение месяца посмотрим, как это работает, потому что все равно будут определенные плюсы, минусы, какие-то, может быть, моменты, которые следует доработать, да, потому что все-таки это отдаленно. И в городе Мирном тоже вот этот проект будет работать. И в течение вот этого месяца мы это все посмотрим. А далее уже пойдет тиражирование по всем районам республики. Но при этом мы понимаем, что, конечно, есть более отдаленные районы, есть арктические районы, где проблемы как раз с интернет-связью и так далее. Это, конечно, можно решать совершенно другим образом. И это мы планируем сделать следующим образом. Мы будем отправлять туда анкеты, и вполне возможно, там будут какие-то акции. Может быть, в течение месяца пройдите там анкетный скрининг, да? И население может иметь такую возможность прийти либо в больницу, либо туда, где есть интернет, хорошая интернет-связь, и пройти эти анкеты, заполнить. И тогда, если мы планируем это все сделать в виде карты, если тот район, где будет светиться красным, куда нужно будет ехать, мы собираем мультидисциплинарную бригаду онкологов и выезжаем в этот район. И будем дальше уже более углубленно обследовать население. Как раз те, которые с высоким риском возникновения онкологической патологии. Как вы вообще считаете, повлияла ли пандемия на отношение людей к своему здоровью? И, может быть, действительно COVID-19 подтолкнул многих людей узнать и свой онкостатус? 2020 год, он четко показал, насколько важно здоровье для человека, и насколько важно обращать внимание на здоровье, и насколько хрупко это здоровье, и даже в плане эпидемиологического здоровья тоже. Да? Но в целом хочу сказать, что еще в 1945 году прошлого столетия великий наш Совет
советский онколог, ученый Николай Николаевич Савицкий говорил, это основоположник школы онкологии советской, да, один из основоположников. В послевоенное время он говорил о том, что первый шаг на пути к раннему выявлению рака должен сделать сам пациент. Ну, а сам пациент сделает тогда, когда он будет осведомлен, когда он будет онкологически грамотен. Вот почему эти моменты онкологической грамотности, информированности населения, это очень нужно, обязательно и актуально по сей день. Хотя времени прошло очень много. С того момента, когда вот возникло такое изречение. Продолжая тему ковида, хотелось бы узнать, с какими вызовами столкнулись во время пандемии именно онкологи. Ну, честно говоря, конечно, вся ситуация была под контролем Оперштаба республики. Мы, конечно, благодарны нашим коллегам и Министерству здравоохранения, и руководству республики Айсен Сергеевичу и Ольге Валерьевне, потому что все моменты, которые связаны были с онкологическими пациентами, нам специально даже выделили площади для поликлиники, чтобы в здании, где находятся хирургические отделения, вместе не было вот таких вот моментов, да, то есть в плане эпидемиологическом, чтобы было грамотно все построено. И вот почему по сей день у нас поликлиника находится здание по Петровского 10/1, то есть получается совершенно другое здание, да, дневной стационар там находится. Конечно же, были разделены на чистые зоны, грязные зоны, и для наших пациентов отдельно есть учреждение, которое вот как раз и при наличии ковида у пациентов онкологических мы сразу же госпитализируем именно туда. То есть вот такого нет, чтобы именно в здании, где есть хирургический стационар, находились пациенты с ковид. Конечно, наши пациенты живут не в вакууме, также как и наши специалисты. Конечно же, бывает, что и болеют наши пациенты. Порой болеют тяжело, порой, как неудивительно, даже очень так легко болеют, да? Хотя, казалось бы, очень много курсов химиотерапии прошли, состояние вроде тяжелое, выраженная там лейкопения, да, то есть вот показатели крови, белой крови снижены, и, казалось бы, и перенести должны хуже, и, возможно, даже можем потерять пациента, а на самом деле некоторые переносят как респираторное заболевание. То есть все настолько индивидуально, даже у наших пациентов это оказалось очень индивидуально. А так, конечно, максимально сделали все. И то, что вот открыли лабораторию, молекулярно-кинетический отдел в марте месяце буквально открыли, и в мае месяце уже начали, ну, получается, месяц-полтора уже начали делать исследования ПЦР-исследования на ковид. В общем, пациент поступает, утром поступает, вечером уже имеем анализы. И так же, как и мониторирование наших коллег, онкологов, потому что онкологи, конечно же, это те специалисты, которых надо было уберечь от этой патологии, потому что пациентов мы должны были лечить. И ни одного дня мы, конечно, мы не останавливались ни на один день, мы работали. И даже вот то, что на третьем съезде, на третьем форуме онкологов России Владимир Владимирович Путин, он же четко сказал о том, что несмотря на все угрозы пандемии, онкологическая служба России как работала, так и работает, и показала свою эффективность. Ну, я думаю, что это относится и к нашему диспансеру и к нашей службе в целом, потому что у нас все-таки есть еще методические центры амбулаторной онкологической помощи в районах республики, которые открыты в рамках нацпроекта. И вот, несмотря на пандемию, в прошлом году тоже было открыто 4 центра амбулаторной онкологической помощи. Лена Николаевна, спасибо вам за беседу. Да не за что, всегда рада с вами побеседовать.